Как понять, что ты скуф? Поясняю на котятах. Котенок перестал выходить из дома, вместо воды у него бутылка с крепким молоком. А вместо еды чипсики и сушеная рыбка. Котенок уронил пульт от телевизора, смотрит вниз, а из-за пуза ничего не видно. Прическа котенка – это как остров в океане. Котенок не сидит в интернете. Единственный контакт с внешним миром – это Дота. Поход на завод и, конечно же, танки онлайн. Там он как будто оживляется. Его цель на жизнь открыть все боевые машины. Он словно вампир, когда видит солнце, получает урон. И вот он выходит в магазин за пивасиком, и его жизнь меняется. Перед ним стоит она. Котенок говорит: Альтушку скуфу! дорогие котята, в нашем телеграме будут выходить опросы, где вы сами можете выбрать тему следующего ролика. Ссылка в профиле.